Печерский районный суд Киева отказался закрывать дело в отношении народного депутата Украины 6-7 созывов от КПУ Сергея Гордиенко, несмотря на все представленные защиты и аргументы. Адвокат Александр Готин напомнил, 13 мая 2014 года Верховная Рада своим решением исключила из уголовного кодекса все деяния, которые вменяются Сергею Гордиенко, а значит, состава преступления нет. Адвокат допускает, если прокуратура проиграет здесь, может продолжить судиться далее. По информации, которая у меня есть, и в беседах с прокурором мы понимаем прекрасно, что они собираются все равно это дело с обвинительным актом, выносить еще обвинительный акт и направлять материалы в суд для того, чтобы суд вынес обвинительный приговор. Но это вообще нонсенс, когда составлять обвинительный акт в отношении человека по ситуации, когда не состава преступления. Необходимые доказательства прокуратурой не собраны, говорит Сергей Гордиенко. Уверяет, в его действиях нет состава преступления и ходатайствует о закрытии дела. Я привертаю також увагу до того, что прокуратурой акцентовано у підозрі, что я діяв умисно, Але це ніякими доказами мої умисел. У них немає у справі, і в самій підозрі ми не можемо зрозуміти, в чому самополягав мій умисел. Також я привертаю увагу до того, там зазначено, що це з корисливих мотивів. Які корисливі мотиви після того, як суддя Лариса Цокол зачитала своє рішення, не закрывать дело, сообщила, що повний текст буде известен 18 мая. 18 мая суд будет оглашать полный текст решения с мотивировкой, почему сегодня он вынес такое решение, в котором отказал закрывать уголовное производство в связи с отсутствием состава преступления. Антиправительственная акция под Верховной Радой проходит с требованиями понизить тарифы. Все в рамках заявленного лозунга «Меня убили тарифы». Здесь представители общественных организаций и одиночные пикетчики, которые стояли на Майдане вместе с Яценюком. Сегодня отставка премьера среди их требований. Ну что вы не такие какие тарифы, как жизнь, какая зарплата. Вот я рублю, зарплата 1200, что это нормальная зарплата. Де європейські зарплати? Тільки європейські ціни, і останню шкуру здирайте з пенсіонерів, із робочих, із усіх. Вони нас обманули. Вони тільки стали до влади, і все, вони на нас наплювали. Вас треба гнати, пан Яценюк, звідти. І не просто, щоб ви подали у відставку, якщо ви мене почули, а народ повинен вигнати і нагайками вас стягати. І Яценюк, і Порошенко, і, на, і наше життя так опустили. Та ви ще хуже тієї влади. Лучше був би той Йошти. Бандю, ну, хай би той би бандю, а ви За Яценюка від вот, ставки він себе веде погано напроти України. Ворують, він не бореться з корупцією своєю, з олігархами. Так ми ж з ним стояли на Майдані. Стояли, от і я стояв, а толку з нього, як з козла молока, Роззув роззів, народ. А люди повинні по, по мусорниках ходити. Шукати їсти действительно решение правительства превысило даже условия МВФ. В меморандуме требуется повышение тарифов на 70 процентов. А Яценюк поднимает в семь раз. Есть разница. Как раз повышение тарифов может привести к отставке премьер-министра, говорит эксперт Александр Ахрименко. Начинается отопительный сезон, и, скажем так, больше половины предстоит платить. Что будет? Ну, у нас, грубо говоря, будет э, просто э, техновенная катастрофа. Потому что что значит? Люди не платят, нет за что покупать, соответственно, э, тот же газ, мазут, уголь. И тогда действительно, вот в этих условиях, действительно, ясенюк э, может э, добавиться до того, что он сам же себе подведет под э, отставку. Потому что техновенная катастрофа, я думаю, пережи... никто не переживет, ни один но правительство. Но от своим повышением он к этому ведет. В сонном и ленивом парламенте об этом не думают. Свою сверхэффективную работу начинают с внесения законопроектов в повестку дня. Делают это лишь с шестой попытки. Так беспокоятся о стране. Гройсману приходится проводить воспитательные моменты. 224. Это позор. Просто позор. Алексей Гончаренко, скажи, будь ласка, Алексей, я не заважаю вам тут? Не заважаю? Дякую, друзі. А, будь ласка, Шипко, да, народний депутат, Шибко. я вам не заважаю. Не заважаю. От ви мені заважаєте, коли розмовляєте з колегами. Можемо зайняти. Максим Бурбак. Максим, Бурбак, я не заважаю. Будь ласка, займіть свої місця. Давайте почнемо працювати. Кадровые вопросы для парламента также актуальны, но лишь в кулуарах. Группа депутатов инициирует отставку министра внутренних дел Арсена Авакова. Причина – неэффективная работа и скандал с избиением журналистов возле дома дочери заместителя главы МВД Сергея Чеботаря, который уже подал в отставку. Рік минув, і ми маємо величезну кількість запитань, які до цього часу не вирішені з точки зору розкриття злочинів, якщо ми говоримо про загальну роботу міністерства. Якщо ми говоримо про ті випадки, які трапляються з певними посадовими особами, вищими посадовими особами міністерства, то в тому числі відповідь, яку ми вчора чули, засобів масової інформації міністра щодо офіційної позиції міністерства, яка озвучена була паном чи так само. Сдувало их минимум члены нашего комитета. Под документом об отставке Авакова подписались народные депутаты Сергей Лещенко, Олег Барна, Дмитрий Добродомов, Борислав Береза, Егор Соболев и другие. Все они из разных фракций. Тут и БПП, и самопомощь. Интересно, как комментируют инициативу уволить Авакова в народном фронте. Шаваков борется с Левочком, тоже понятно. Леочин включился в механизм. В связи с шумом вокруг министра внутренних дел характерно и заявление, которое сделал народный депутат ранее. Есть в коалиции люди, которые подозреваются в определенном сотрудничестве с людьми, которые стояли за убийство Майдана. Такие люди есть. И ну, по ним, в общем-то, сделаны даже заявления. Ну, что поделаешь. Действительно, в случае отставки Аваков может рассказать много интересного, ведь он был серьезно встроен в схемы Майдана. Но основная версия инициативы его отставки ⁇ это все-таки олигархические разборки. Основная причина сейчас давления на Авакова – это эхо дела Фирташа. Потому что Дмитрий Фирташ, как бы против него Аваков активно вел игру против Левочкина и Фирташа. И сейчас пытаются по крайней мере, контр против него начать. Хотя реальный риск отставки сейчас для Вакова нет. Хотя его отставка была бы даже логична с точки зрения деолигархизации власти. Потому что мы знаем, что, например, по официальным рейтингам 2013 года состояние Вакова оценивалось примерно в 100 миллионов долларов. Как видим, если поднимают кадровые вопросы, можно говорить о противостоянии олигархических кланов. По таким законам живет современная Украина. 8 мая Еврокомиссия опубликовала доклад о результатах реализации так называемого плана действий Киева в подготовке безвизового режима с ЕС. Оказалось, что только в сфере судебного сотрудничества в уголовных делах и в вопросах производства биометрических паспортов Украине удалось полностью выполнить все требования Евросоюза. По всем остальным пунктам поставленных целей либо почти достигнуты, либо достигнуты частично. Комиссия выразила готовность провести следующую оценку ситуации быстрее, чем через год при проведении необходимых реформ. Посол ЕС в Украине Ян Тамбинский отметил, главное, что необходимо для безвизового режима, это общее желание Украины и ЕС. Вопрос настолько сложный, что оно не столько в руках Европейской комиссии. Она делает выводы на основании экспертных миссий в Украину и передает это странам ЕС для принятия решения, потому что выполнение всех обязательств по контролю границы в руках каждой страны ЕС. 21 до 2 мая в Риге состоится саммит Восточного партнерства, который, среди прочего, должен рассмотреть безвизовый режим для Украины, Молдовы и Грузии. Однако уже сейчас известно, Шенген не отменят. Представитель Украины при ЕС Константин Елисеев признал, из-за позиций некоторых стран ЕС саммит в Риге может стать провальным. В Украине же отмечают, из четырех блоков так называемого домашнего задания Киев сделал очень много. Главное – не сделано. Чемпион у нас Министерство внутренних справ. І я вас запевняю, що якщо нам відстрочать безвізовий режим, то ми, у нас не буде сумнівів щодо того, де і ким зроблені найбільші проблеми. Можливо, це ще буде виправлено, але саме по лінії МВС і, саме, ну, і частково по лінії Державної міграційної служби, яка координується міністром внутрішніх справ. Є найбільші проблеми. Ми бачимо, як країна поступово очевидно є на сьогодні. Є в цьому питанні заручником нереформованого міністерства. Саме об'єм із чотирьох блоків займає общественна беззапасність. Експерти признають, що саме війна на Донбасі стала тимпульшим моментом, який здержує ЄС. Події на сході України вони впливають насправді негативним чином на власне. Готовність європейського союзу приймати позитивне рішення, бо вже ми отримали таку попередню оцінку з боку європейського союзу щодо міграційних ризиків з боку України. і Вони там є достатньо високими. з точки зору знову ж таки підкреслюю, європейського експертів Європейського союзу. Європа боїться напливу трудових мігрантів і біженців з України і требують прийняття ряда законів, в частності ав. внешней трудовой миграции. Необходимо также обеспечить правовую помощь тем, кто ищет убежище в Украине или является беженцем. Кстати, непочатый край и в работе с реформой до судебного расследования. Реформувати процес до судового В первую очередь, с метою четкого распределения повноважень, в том числе, Зменшити повноваження Служби безпеки України у досудовому розслідуванні. і головне власне те, що залишалося із минулого разу, коли ми приходили на подібний брифінг і говорили про це: забезпечити спеціалізацію суддів та прокурорів з розгляду справ щодо організованої злочинності і загалом підвищити ефективність спеціалізованих підрозділів із захисту свідків Год назад. перед рідної командіровки в Брюссель. Прем'єр пообічав, і ще чотири закони прийме парламент, і последній бастіон Шенгена буде повержен. Це останній бастіон, який треба пройти для того, щоб українці якнайшвидше отримали право без подорожувати до Європейського союзу. І один з ключових законопроєктів, який завтра повинен бути проголосований, це законопроект про боротьбу з корупцією. Звертаюсь до членів парламента зібрати голоси. І продемонструвати свою волю щодо реальної боротьби з корупцією і підтримати урядовий законопроект За год депутати, чого только не прийняли в парламенті по боротьбі з корупцією, в тому числі однак в практичній плоскості, возі нині там. Антикоррупционные расследования показывают, что в новой власти немало людей, для которых обещания на Майдане были лишь способом вхождения во власть. ЕС же требует не плодить очередные комитеты и комиссии, а провести реальные реформы, которые бы сделали невозможным масштабное воровство высших чиновников.